Пошла первая реакция прививки. Меня всего трясет. И я не могу ничего сказать. Друзья, у нас сегодня вечер, 1 июня 2021 год. Как я сказал, я буду вам рассказывать, что происходит со мной после прививки. Все замечательно, все хорошо. Я был на работе после обеда. У меня шпэт-шихт, время сейчас 9 часов. И я иду домой. Иду в очках, потому что сейчас солнце хорошо садится и еще есть кое-где солнышко. Вот, по состоянию. Состояние нормальное. Никакого температурного состояния нет. Все хорошо, то есть ничего не болит, ничего. Единственное, что, знаете, такая небольшая боль в области руки, где сделали прививку. То есть такая, прям, знаете, точечная какая-то боль, как будто вот туда стукнули в это место. Как синяк небольшой, вот такая вот боль. Тупая, да, тупая точечная боль, вот так можно назвать это. И все на этом. Больше никаких признаков заболеваемости либо температурного состояния у меня нет. Все проходит нормально. Буду снимать каждый день, рассказывать вам каждый день в течение первых 10-14 дней. То есть о своем самочувствии. Потом, после этого, когда пройдет 10-14 дней, я выложу это видео, вы узнаете, каковым было мое самочувствие после прививки от коронавируса. Еще раз напомню, мне сделали BioNTech называется, или BioNTech, если читать по-немецки BioNTech, а английское название BioNTech. Вот, и все нормально. Пока живу, пока все хорошо, пока меня все радует. Кстати, сегодня сделали также и мои две коллеги, с которыми мы работаем. Сегодня получилась очень интересная ситуация. Моя коллега, которая работает со мной, она давно сделала термин. Поехала в Эрфурт, потому что в Апольде она не нашла места. Я сделал прививку, потому что вчера ходил, назначили мне термин. И я рассказал, сегодня пришел на работу своей коллеге, она поехала к моему хаус-арцу, и сегодня тоже получила прививку. То есть все три, мы работаем трое на ресепшене, сделали сегодня в один день прививку от коронавируса. Очень интересная и забавная ситуация у нас получилась. Сегодня уже 2 число, 2 июня, второй день после прививки. Что хочу сказать. Вчера была такая, как я сказал, тупая точечная боль. Сегодня уже все прошло, никакой боли больше нет. Единственное, что я заметил, я вчера пришел домой. Обычно я ложусь спать часов в 12, начало 1, а вчера я лег спать в 10 часов и сегодня спал до половины 11. Так как у меня вторая смена, сейчас иду на работу. То есть вот это было сонливое состояние. Не знаю, связано это с тем, что делать прививку, либо это с этим вообще не связано. Но такое было состояние. По ощущениям, все замечательно, все хорошо, никакого температурного состояния, болезненного состояния вообще нет. То есть все проходит замечательно, все хорошо, второй день, заметьте. Вот. Как это будет дальше, я вам расскажу сегодня вечером, потому что вечером может быть какие-то изменения. Если никаких изменений не будет, то завтра буду рассказывать, что происходит со мной. Сегодня я вам совсем не рассказал, как мое самочувствие. Сегодня у нас уже 3 июня 2021 год. 3-й день после прививки. Я себя нормально чувствую. Почему не рассказал? Потому что очень много работы. Вчера все отели открылись в нашей земле. И сегодня очень и очень много работы. Сегодня действительно было очень много работы. Много кто заезжал в отель. Много было бронирования комнат на следующей неделе. У меня телефон сегодня был красный, наверное, и имейл там постоянно пикал. Приходили оповещения о том, что нужно забронировать комнату. Сегодня за буквально несколько часов я забронировал 26 или 27 комнат. Но это много. То есть это много прям. И поэтому работа идет, самочувствие хорошее, все нормально. Сейчас время уже 9:30 вечера, и я только сейчас иду домой. У нас уже 4 июня, 4-й день после прививки. Сейчас я еду в город Эрфурт. Сегодня, так как у меня выходной, мне там назначена встреча. Состояние хорошее, все нормальное. Единственное, что жарко, у нас 25 или 27 градусов сегодня. А так все замечательно, все хорошо.
процесс после прививки проходит, я не знаю, даже не ожидал такого, потому что сегодня я был у своего домашнего врача. Я не делал этот термин, я просто попал туда чисто случайно, да, и сказал, что такие были, ну как бы, что все прошло, все хорошо. И она сказала, ну да, такое тоже бывает, если иммунитет сильный, значит все пройдет нормально. Так что я думаю, что все будет отлично и после второй прививки. Сегодня у нас 5-й день после прививки, друзья, наверное, все только начинается. Почему? Потому что, во-первых, что у меня сегодня было ночью? Ночью были судороги в ногах, очень сильные, судороги довольно-таки сильные прям. Приходилось вставать и глушить эту боль хоть чем-то. Второй момент. Сегодня проснулся, у меня заложен нос, насморк. Это второй момент. Очень сильно болит голова. Но это может быть из-за перемены погоды. Не будем это связывать сюда. И я стал часто чихать. То есть чихание, насморк, головная боль, судороги в ногах. Вот что сейчас происходит на 5-й день после того, как мне сделали прививку от коронавируса. Буду с вами делиться, что будет дальше. Надеюсь, что будет все хорошо. А там посмотрим. Вы когда-нибудь слышали такое выражение «труд лечит»? Так вот, вчера я вам рассказывал, что у меня появились какие-то непонятные там признаки заболеваемые, насморк, чихание и тому подобное. Сегодня у нас 6 июня, 6-й день после прививки. У меня никаких признаков нет. Время 6:15 утра. Я иду на работу в воскресенье. Что я сделал вчера? Нам нужно было поклеить обои в зале, получается. И я вчера неожиданно для себя попал в строительный магазин, так как сейчас все в Германии открыто. Купил обои, и мы вчера их поклеили. И все. И все признаки заболевания, какие были, они просто-напросто напрочь ушли. Так что, друзья, начинайте болеть, работайте. Труд лечит. Сегодня все хорошо, все замечательно. Я иду на работу в воскресенье, и самочувствие, я не скажу, что плохое, самочувствие хорошее. Просто рано встал. Не хотелось рано вставать в воскресенье. Будем следить дальше за моим здоровьем. Очередной день. Сейчас у нас 7, получается, июня, 5:20 утра. Я иду на работу. Сегодня у меня первая смена. У меня вся неделя вообще будет первая смена работать. И самочувствие никак не поменялось. Вчера я занимался после работы дома организационными вопросами, организационными моментами, документами, можно так сказать. Поэтому ничего больше не делал. По самочувствию все хорошо, все замечательно. Как бы, если вы даже смотрите в дальнейшем это видео, каждый день там все хорошо, все замечательно. Один день было плоховато. Может быть, единственное, что вчера вечером было, это то, что самочувствие было такое вот немножечко болезненное. Появился откуда-то насморк. Ну и все на этом. То есть было поздно-поздно вечером, потому что я лег приблизительно после 12 часов ночи спать. А так все просто супер. 7-й день после прививки. 8-й день после прививки, 8 июня. И состояние хорошее, замечательное, стабильно хорошее. Я уже иду после работы домой. Так что я думаю, что сегодня, после 8-го дня, как сделал прививку, выпущу это видео, вы узнаете все то, что я вам рассказывал о своем здоровье на протяжении 8 первых дней. На этом буду свое видео заканчивать. Желаю всем всего доброго, всего хорошего. До встречи в моих новых видео. И всем bis bald. Tschüss.